В Луганской области зафиксированы факты инфекционного заболевания бешенством. Двухмесячный карантин из-за бешенства животных объявлен в районе Северодонецкого военкомата. Очагом болезни местные ветеринары называют улицу Богдана Лещины в угрожающую зону. Также вошли улицы Партизанская, Сметанина и Бульвар Дружбы Народов. Животные, которые пребывают на этой территории, подлежат обязательной вакцинации. Ее ветлечебница предоставляет бесплатно. Собака попала под колеса автомобиля, и человек-водитель, который попытался оказать ей помощь, она его в этот момент укусила. При проведении лабораторных исследований погибшей собаки было выявлено заболевание бешенством. Человек госпитализирован, проходит определенное лечение. Со стороны ветеринарной службы проводятся мероприятия непосредственно... Там, где был обнаружен труп животного, проводится вакцинация, проводилась дезинфекция данной территории. Факт бешенства также зарегистрирован в Новобскове Луганской области. Бездомная собака, которую длительное время подкармливали люди и считали здоровой, внезапно укусила двоих местных жителей. Когда укусили, укусили, людей, взяли эту собачку на исследование, экспресс-методом выявили, что там бешенство. Начали выявлять круг контактирующих, поэтому получилось вместе с укушенными двумя круг контактирующих до 10 человек, которые нуждаются в профилактическом лечении бешенства. Вакцину мы получили, да, вакцина есть. Нет антирабического иммуноглобулина. При тяжелых формах укуса э, в лечение входит обязательно введение иммуноглобулина. иммуноглобулина